ракета, она вылетела в Святошки село. Возле границы такой сет был хороший. На боеприпасах сейчас. Там якась фигня отлетела где-то аж до мостика примерно. Железо поразлетать. А там станется пушка, можно водолазку. Угу, если не заминируется. О, Надо стоять. Дивіться, як вона баба. ладно, плачь. Тихо, блядь. Ну, плачь, посади. Тихо, кажу, блядь. Просто виключу. Сука. Ну. Маленький, да? Скоро должны большие. Всегда маленький, потом большие. Сейчас огонь дойдет еще. Ну, разлеталось. О. Тільки розгорається, да? Тут уже, наверное, заканчивается. Ні,